Сказка о весне. Собралась весна красна в гости в северные края. Всю зиму она провела вместе с перелетными птицами на теплом юге, а как солнышко стало выше и выше на небе подниматься, тут она и решила лететь. Просит весна перелетных птиц, гусей, лебедей: «Отнесите меня подальше на север, там меня ждут не дождутся и люди, и звери, и птицы, и разные крохотные жучки-паучки». Но птицы побоялись лететь на север. Там, говорят, снег и лед, холод и голод, там, говорят, мы все замерзнем и погибнем. Сколько весна не просила, никто не хотел ее в северные края отнести. Совсем она загрустила. Что же, видно, придется всю жизнь на юге прожить. Вдруг она слышит голос откуда-то с вышины: «Не печалься, весна красна, садись на меня, я тебя быстро на север доставлю». Взглянула вверх, а по небу над ней плывет белое пушистое облако. Обрадовалась весна, забралась на облако и полетела в северные края. Летит да вниз на землю поглядывает, а там на земле все радуются, все ее встречают, в полях пестреют проталины, бегут ручьи, взламывают на речке лед. Полетела весна красна с юга на север на белом пушистом облаке, а следом за ней потянулись в родные края несметные стаи перелетных птиц, гусей, лебедей и всякой крылатой мелочи. Так с той поры люди и заприметили: как покажется в небе первое пушистое облако, так значит на нем весна красна прилетит. Жди теперь со дня на день тепла, полой воды, жди с юга веселых крылатых гостей.